доброго времени суток. Вы на канале «Ну что, свяжем», канал об узорах, и я Оля. Я рада приветствовать всех новичков и гостей своего канала. Заходите, не стесняйтесь, гуляйте по каналу, смотрите видео, заглядывайте в плейлисты. Я надеюсь, вам видео понравится, вы оставите свои лайки и комментарии. Для того, чтобы не потерять канал, подпишитесь обязательно и нажмите на колокольчик, чтобы узнать, когда выйдут новые видео. Своим постоянным зрителям, своим подписчикам отдельный привет, слова благодарности, вы большая группа поддержки, я говорю это в каждом видео. Спасибо за ваши комментарии, за ваши отзывы, за ваши предложения и, естественно, за ваше внимание. Я к вам с новым узорчиком. Гляньте, сколько у меня сегодня ниточек. Это все стопроцентный акрил. Так? Я показываю узорчик вам на акриле. Вы переносите на ту необходимую пряжу, с которой вы планируете вязать. Угу. Итак, смотрим. Это стопроцентный акрил. Вот. Смотрим. Акрил. Видите? Данные моточки небольшие, 50 грамм, 150 метров. Ярн-артелит, тоже стопроцентный акрил. Вот, смотрите. Здесь моточки в 100 граммах 300 метров. Это одинаковая толщина, поэтому из этих ниточек мы можем спокойно себе вязать. Это уже намоточки, остаточки ниточек. И нам производитель, что в тех, что в других нитках, говорит брать крючок 3,5 миллиметра. Здесь 3,5 миллиметра и здесь 3,5 миллиметра. Вот, берем нашу рабочую лошадку 3,5 миллиметра, показываю на таком среднем, так скажем, размера крючке, чтобы вам было удобнее и понятнее. И разными ниточками, чтобы было интереснее видеть узор. А в данном случае сегодня это будет реально настоящий интересный цветной узор. И основной цвет будет у нас белый, а остальные будем добавлять под настроение. Договорились? Итак, все ниточки убираем, оставляем только белые ниточки. Раппорт узора будет состоять из 4 петелек. И кто уже давно на моем канале, знает, что я делаю небольшие образцы в районе 30 петелек. И сегодня мы с вами сделаем образец 31 воздушная петля. Угу. То есть ничего сложного, все как всегда. Итак, в начале петельку мы зафиксируем. Мы ее при наборе не считаем. Это просто петелька фиксации. А потом 31 воздушная петля. Поехали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Вот наш образец. Хотела сказать, какие остаточки ниточек у вас есть, несите все будете использовать. Угу. Итак, смотрим. Дальше что делаем? 1 воздушная петелька. И во вторую петельку от крючка, 1, 2, во вторую, вводим крючок, вытягиваем ниточку, провязываем столбик без накида. 1. Еще точно так же делаем на следующую петельку, вводим крючок, вытягиваем ниточку, провязываем столбик без накида. 2. И точно так же делаем 3 раз. Есть. Вот у нас получилось 3 столбика без накида. Воздушная петелька. Одну петельку цепочки пропускаем. И следующие 3 петельки цепочки провязываем точно так же 3 столбиками без накида. Итак, одну пропустили. Следующий столбик. 1. Следующая, вернее, петелька 2. И следующая петелька 3. Вот 3 столбика без накида. 1 воздушная петелька. Опять одну петельку цепочки пропускаем и в следующую петельку провязываем столбик без накида. 1. Следующая 2. Следующая 3. Все, понятно? Вот так вот до конца ряда. То есть у вас здесь будет образовываться такое вот маленькое окошечко. В принципе, оно маленькое, но нам будет вполне достаточно. Угу. Маленькое окошечко. Все, давайте также до конца ряда 3 столбика, воздушная петелька, 3 столбика, воздушная петелька. Угу. А в конце ряда я вас встречу. Так, смотрите, вот такая вот получается небольшая дорожечка, да? Вот. И заканчиваем тоже 3 столбиками без накида. 1, 2, 3. Как только закончили, делаем 3 воздушные петельки подъема. 1, 2, 3 и поворот. Теперь вот у нас здесь получается 3 столбика, да, 1, 2, 3, а потом воздушная. Вот первый столбик мы с вами провязали, это 3 петельки подъема. Теперь во второй столбик провязываем столбик с накидом. 1, 1. И в третий столбик точно так же делаем этим же цветом столбик с накидом. То есть накид,
ввели крючок в верхушку столбика, вытянули ниточку и провязываем по 2 петельки. 2, 2. Дальше вы помните, да, вы делали одну воздушную петельку. Помните? Такую небольшую вот арочку. Вы в эту арочку тоже здесь делаете столбик с накидом. Вы потом поймете, просто пока делайте. Так. Дальше опять 3 столбика без накида, провязываем 3 столбика с накидом. 1, 2. Вы пока просто повторяйте. 3. Вспоминаем. У нас между 3 столбиками была одна воздушная петелька. Так. Вот сюда, в эту арочку мы тоже провязываем. Вот так вот утопаем в арочку и провязываем столбик с накидом. И так далее. И у нас с вами получится весь ряд, видите? Весь ряд полностью у нас получится столбиками с накидом. 1, 2, 3. И в арочку получается 4. Вот вам и раппорт. 4 узорчика, 4 петельки. Понятно? Вот так, давайте до конца ряда. В конце ряда я вас встречаю. Итак, смотрите. Вот провязала я до конца. Так. И здесь я хочу добавить новую ниточку. Я могу добавлять ее с этого края, могу добавлять с этого края. Новая ниточка у нас будет идти всего лишь только один ряд. То есть делайте как удобнее. Вы видели мои предыдущие видео, да? Я оставляла здесь петельку, начинала с этого края. Так. Либо я здесь последний столбик вводила новую ниточку. Так. То есть как вам удобнее. Я сделаю опять, как я делала. То есть я введу сюда новую ниточку и провяжу всего лишь один ряд. Потом она мне не понадобится, я ее отрежу, ничего страшного, как бы даже. Итак, новички, смотрите, 2 последние петельки столбика провязываем новой ниточкой. 1. И по узору идет 1 петелька. Сделали. Подтянули беленькую ниточку, подтянули розовую ниточку, поворот. Сюда же провязываем столбик без накида. А теперь вот будьте внимательны. Помните, мы с вами в самом первом ряду провязывали 3 столбика. 1, 2, 3. А потом у нас с вами была одна воздушная петелька, да? И мы пропускали петельку в цепочке. Помните? Вот она наша дырочка, да? То есть ориентируйтесь по первому ряду. 1, 2, 3 и арка. Угу. Так вот, сейчас мы делаем 2 накида с вами. И проваливаемся вот в эту арку. Видите, вот на арочка. Но каким образом проваливаемся? То есть мы с вами должны будем провязать за петельку цепочки. Понятно? То есть мы беремся за петельку цепочки. Вот. Вытягиваем ниточку. И теперь провязываем по 2 петельки. Будет у нас столбик с 2 накидами. 2, 2, 2. Угу. Далее смотрим. Сзади по верхушечке столбика первый столбик. Сейчас покажу внимательно. Вот этот вот после провязанного столбика, так, видите, вот этот вот первый столбик пропускаем и вяжем столбик без накида вот в следующий столбик. Угу. Так, провязали столбик без накида. Далее делаем воздушную петлю, столбик вот этот вот средний пропускаем. Помните, мы провязывали в арочку столбик. Вот этот вот столбик мы опять пропускаем. И в следующий провязываем столбик без накида. Угу. Опять 2 воздушные петельки. И опять спускаемся к этой же петельке цепочки, которую только что провязывали. Прям точь-в-точь к ней же. Опять вводим крючок в эту петельку. Опять вытягиваем ниточку. Ниточку вытягивать можете хорошо. Так, чтобы у вас потом не зажулькался ваше вязание за счет этих столбиков. Провязываем 2 петельки, 2 петельки. И смотрите, оставляем на крючке 2 петельки. Теперь внимательно делайте, повторяйте пока. 2 накида делаем. Так, и опять перескакиваем в нашу арочку, вот где была воздушная петелька. Опять туда же перескакиваем. И опять цепляемся за петельку цепочки. Есть. Захватили ниточку, потянули ее и провязываем по 2 петельки 2 раза. 2, 2. И когда у нас на крючке останется 3 петельки, так, мы их провязываем вместе. Раз и провязали. Смотрим, что у нас происходит с левой стороны, с изнаночки, да? Опять пропускаем следующий столбик. Вот мы столбик провязали. Следующий пропускаем.
и провязываем столбик без накида, вот, который идет за ним. Раз, и провязали. Смотрим, видите, вот наша арочка, ориентир, вот наша арка, вот над ней столбик, так, помните, мы провязывали в арочку столбик. Вот этот столбик надо пропустить, поэтому делаем одну воздушную петельку и через столбик опять делаем столбик без накида. Суть какая? Смотрите, столбик провязали, присоединили столбиком, воздушная петля, столбик без накида, сделали вот такую вот галочку, присоединили столбиком без накида, воздушная петелька. Вам нужно обязательно самим попробовать, чтобы понять, в чем как бы прелесть этого узора. Опять 2 накида и спускаемся опять к этой же петельке цепочки. Захватываем ее именно вот так вот, 2, так скажем, чтобы получилась косичка, да? 2 петелечки захватили, протянули, вытянули ниточку, так, и провязываем 2 петельки, стоп, на крючке 2 петельки, опять 2 накида и перескакиваем сразу же к следующей арочке, вот этой маленькой, а именно к петелькам цепочки, которые мы пропускали. Так, вытягиваем ниточку, хорошенько так вытягиваем и провязываем 2. Когда на крючке будет 3 петельки, мы провязываем их вместе. Раз. Сзади мы пропускаем 1 столбик беленький и в следующий столбик провязываем столбик без накида. Пропускаем воздушную петельку, делаем, пропускаем столбик и в следующий провязываем столбик без накида. То есть у нас получается как? Столбик без накида, да, между ними вот эта галочка. Так, ориентиры. Столбик без накида, между ними воздушная петелька. Понятно? Столбик без накида, между ними вот такая вот арочка. Столбик без накида, между ними вот такая вот петелька воздушная. Угу. Все. И вот так же вы делаете до конца ряда. И у вас будут получаться вот такие вот, видите, галочки, арочки, как вот их назвать, такие вот объемные элементы. Понятно? Давайте еще раз покажу. 2 накида и спустились в ту же самую петельку цепочки, от которой, получается, мы делали вот первую ножку нашей вот этой галочки. Ввели крючок, вытянули ниточку. Так, хорошо вытянули и провязали по 2 петельки. 2 раза. Стоп. Теперь опять 2 накида и переключаемся к следующей нашей вот этой арочке. Опять входим в цепочку, вытягиваем ниточку и провязываем 2 и все вместе 3 петельки. И далее сзади получается одну беленькую петельку пропускаем столбик и в следующий столбик провязываем столбик без накида. Все, несложно. Если что, перематывайте. Давайте до конца ряда, в конце ряда я вас встречу. Договорились? Давайте. Так, смотрите. Вот такая вот получается красота. Так, у вас также получается. И здесь, потому что уже конец ряда, то мы с вами провяжем вот этот вот столбик полностью. Так. И присоединимся вот к 3 петелькам подъема. В 3-ю петельку вводим крючок и провязываем столбик без накида. Смотрите, это один ряд всего, поэтому я вот так вот фиксирую петельку, отрезаю ниточку. Она мне уже в ближайшее время, так скажем, не понадобится. Если здесь мы опять белой ниточкой подключаемся к нашему столбику без накида и делаем 3 петельки подъема. 1, 2, 3. Теперь наша задача в каждую петельку, в каждый столбик провязать столбик с накидом. Смотрите, видите, вот у нас столбик. Провязываем столбиком с накидом. Дальше смотрим. Опять столбик. Столбиком с накидом. Дальше у нас, смотрите, помните, была опять арочка из воздушной петельки. В нее тоже столбик с накидом. То есть мы с вами повторяем точно так же, как мы вязали во втором ряду. Все петельки, все столбики и все арочки, да, с воздушными петельками мы провязываем столбиками с накидом. То есть данный ряд, ну, вообще не сложный. То есть все провязывайте, как во втором ряду. Все столбики и все арочки. Угу. Давайте встретимся в конце ряда. Итак, смотрите, целый ряд столбиков. Угу, получилось. Дальше, смотрите, в данном случае, сейчас в этом ряду, я сделаю как?
Мне необходимо будет добавить новую ниточку, но здесь ряд я провязываю полностью до конца и даже вот так вот фиксирую петельку и оставляю белую ниточку. Я начну ряд с этой стороны, потому что у меня должны быть вот такие вот все галочки, да, зигзаги с одной стороны. Я, например, возьму вот такую вот красивую мятную ниточку, зафиксирую ее, присоединю вот здесь вот к 3 петелькам подъема. Так. Протяну так вот ниточку и приступаю непосредственно к узору. Воздушная петелька, сюда же столбик без накида. А дальше мы повторяем все то же самое, что мы вязали, получается, в нашем розовом ряду. 2 накида. Смотрите, видите? Вот наша арочка, вот с воздушной петелькой. И мы опускаемся вот во второй ряд к верхушке этого столбика. Вот верхушку захватываем, вытягиваем ниточку, хорошо так вытягиваем и провязываем 2 петельки. Так, далее сзади смотрим. Один столбик, получается, мы с вами пропускаем и в следующий провязываем столбик без накида. Есть. Вспоминаем, 1 воздушная петелька. Здесь, получается, мы столбик 1 пропускаем. И через столбик вот здесь вяжем столбик опять без накида. 2 накида. И опускаемся опять к этому же верхушке предыдущего ряда беленького. Захватываем ниточку. И провязываем 2. И тут в данном случае стоп. Опять 2 накида. Перескакиваем к следующей арочке. Вот она, помните у нас? Вот она, следующая с воздушной петельки. Опускаемся именно к белому ряду. Видите? Когда вы будете вязать одной ниткой, да, то есть в этом моменте будьте внимательны. Цветными проще объяснить. К белому ряду. Вытянули ниточку, провязали 2 петельки. Когда на крючке будет 3, провязали все 3 вместе. Опять пропустили 1 столбик сзади беленькой ниточки. И в следующий провязываем столбик без накида. Воздушная петля, пропустили столбик и опять столбик без накида. Все то же самое, как мы провязываем в нашем розовом ряду. Понятно? Давайте еще раз покажу. 2 накида, опустились вот к этой ножке нашей галочки. Так, к белому ряду за верхушку схватились белого столбика. 2 петельки провязали, стоп. Опять 2 накида, перепрыгиваем к следующему арочке вот этой вот. Опять беремся за верхушку предыдущего белого ряда, вытягиваем ниточку и провязываем 2 петельки. И когда 3 петельки на крючке, их все вместе провязываем. Не забудьте пропустить сзади 1 столбик и провязывайте в следующий столбик без накида. Все, и так далее до конца ряда. Давайте этот ряд еще раз свяжем, посмотрим, что получается. Договорились? Встречу вас в конце ряда. Так, смотрите, девчата, какая красота, да, получается? Так, сейчас сфокусируем. Прикольно, да? Итак, что мы делаем дальше? Вот, получается, провязали последнюю нашу, так скажем, галочку полным столбиком, соединили столбиком без накида, и все. Потянули вот так вот ниточку, петельку, и можно спокойно отрезать. Зеленая ниточка вот такая вот мне в ближайшее время не понадобится. Все, вот так вот зафиксировали. Теперь переходим на белую ниточку. Итак, подтянули петельку нашу. Сильно не тянем, но как бы средненько, да, на столбик. Соединили. Сделали 3 петельки подъема. 1, 2, 3. И дальше у нас идет белый ряд. А белый ряд у нас идет из всех столбиков с накидом. И мы вяжем везде, да, в каждый столбик мы вяжем столбик с накидом. Так, даже там, где у нас с вами воздушная петелька. Помните, да? Вот. Воздушная петля, проваливаемся в эту арочку и провязываем тоже столбик с накидом. Все. Дальше у вас будет только ряды повторяться. Получается, один ряд будет у вас цветной, один ряд белый. Один ряд цветной, один ряд белый. Все. Ничего сложного. Угу. Все. Для себя как бы считайте, чтобы ориентиром было. 1 столбик. 2 столбик. 3 столбик и 4 проваливайтесь в арочку. 4. И опять начинаете считать. 1, 2, 3 и провалились 4. Угу. Все, ничего сложного.
посмотрите. Так, вот, ничего сложного. Сейчас вы дойдете, получается, до края, так, и присоединяйте новую ниточку. Вы можете повторять эти ниточки, можете новые брать, вы можете вообще в один цвет вязать. То есть это уже вообще на ваше усмотрение, не нужно повторять принципиально вот именно как у меня. Ага. Вот. И точно так же давайте вырастим наш образец несколько рядочков, и потом посмотрим, что получилось. Договорились? Давайте встретимся через несколько рядов. Так, девчат, смотрите, какая красота получается. Прикольно? Да? Интересненько, разноцветненько. Вы же понимаете, что можете одним цветом сделать, двумя, тремя, можете из остаточков сделать, как душа пожелает. Изнаночка, ровненько, аккуратненько. Так? Лицевая сторона. Это акрил, естественно, он мягенький, он тепленький. И если я показываю узорчики из акрила, это не значит, что это летний вариант. Это значит, что я показываю вам именно в удобных нитках и удобным крючком, чтобы вам было все доступно и понятно. Угу. А вы переносите уже непосредственно на летние ниточки, на зимние ниточки и так далее, на изделие. Итак, смотрите, набираем 31 петельку. Ну, набирали ли, да, набирали. Итак, что у нас получается? Ну, это вот 18 с хвостиком сантиметров. А здесь получается у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 цветных. Ну и получается 7 белых должно быть, да? 14. Он такой плотненький. 11 сантиметров. 11 сантиметров. Но я считаю, что в принципе для разнообразия в копилочку ваших узорчиков идея, конечно, прикольная. Да? Такой вот он объемненький. Вот. Опять же, жду от вас комментарии, куда можно использовать данный узорчик. Вы большие фантазеры. И не забывайте ставить лайк. Надеюсь, вам видео понравилось. А также подпишитесь, если вы этого еще не сделали. И нажмите на колокольчик, чтобы узнать, когда будет новое видео. До новых видео. Всем пока-пока.